Николай Якимчук. На Казанском кладбище. Эпиграф из Марины Цветаевой. Сорви себе стебель дикий и ягоду ему вслед кладбищенской земляники, крупнее и слаще нет. Два соловья и белка на дорожке. Жизнь просквозила, словно понарошке. Слепящий полдень, кладбище крестов, и всякий здесь лежащий сын Христов, иль дочь Христа, красивая и смугла, теперь вокруг имен клубится мгла. Вот майский гром грохочет вдалеке. Иду один, со всеми, налегке.